Так, процесс монтажа идет. Распаковали все детали. Идет сейчас замер, подмер, все ли правильно померили. Дадим отметку и начнем уже сверлиться через отверстие, подготавливать проходной узел, изолировать. Так, вскрыли кусочек, посмотреть, что внутри. У нас здесь вот такая история. Так, на сегодня все. Закрепили мы наш купол. Все у нас висит. Раскреплен в перекрытии. Сделана пожароизоляция со всех сторон. Это все теперь безопасно. У нас установлен даже вот такой хомут для перекрытия. Для чего это нужно? Ну, понятно, для того, чтобы даже если снег будет скатываться, это будет система держаться. Ну и также это дополнительное ребро, когда мы крепим мастерфлэш, чтобы была точка опоры, чтобы снег его не промял. Вот и проклеена лента. Обязательно заводим под черепицу. Дополнительно еще промазал каучуковым герметиком. И это все сейчас прижму и прокатаю роликом. Все, монтаж на кровле завершен. Остается только вызвать электрика, чтобы подключить дымовой вентилятор. Многие спрашивают, как же здесь открываются дверцы. Все достаточно просто. Вот одна и вторая дверца. Все, камин смонтирован. В камине в 6 утра фотография твоя.